полная невесомость, ощущение легкости. Это потрясающе, как во сне. Я сплю. В таком уютном гамаке действительно хочется заснуть. Но предназначен он не для сна, а для занятий антигравити-йогой. Тренировки проходят на уровне метра от пола. В антигравитационной йоге можно выполнять даже самые сложные асаны, даже начинающим. Очень легко перевернуться вниз головой, то, чего вы не сможете сделать на уроках обычной йоги без многолетней подготовки. Благодаря занятиям аэро-йогой улучшается гибкость и координация, уходит стресс и напряжение. На первый взгляд ничего сложного, но ученики признаются, нужно научиться доверять свое тело гамаку. Непривычно, можно сказать, от гамака, потому что это что-то новое, и нужно действительно научиться доверять ему, чтобы уже свободно себя чувствовать в нем. Воздушные тренировки противопоказаны беременным на большом сроке, людям, которые перенесли операции и черепно-мозговую травму. Ну а всем, кто захочет стать настоящим аэро-йогом, занятия подарят не только хорошее настроение, но и отличное самочувствие. У нас улучшается фигура, подтягивается, это всегда важно. Полностью обновляется организм, все системы организма начинают работать, вытягивается позвоночник, мы становимся выше, раскрывается грудная клетка, вытягиваются все суставы, сухожилия, связки. Если с детства вы грезили о полетах, настало время осуществить свою мечту.